особо хотелось бы отметить о то, том, чем занимается наш спортивно-оздоровительный комплекс с этого года. Я веду речь о благотворительной деятельности, на которую направлены усилия нашего предприятия. Хочется сказать о том, что с 2015 года наш спортивно-оздоровительный комплекс оказывает услуги по обучению детей плаванию в управлению образованием Копейского городского округа совершенно бесплатно. Если в прошлые годы статья расходов по этой программе составляла 420 тысяч рублей и в эту же сумму обходилась городскому бюджету, то на сегодняшний день бюджет Копейского городского округа не тратит ни копейки. Кроме этого, наш спортивно-оздоровительный комплекс оказывает бесплатные услуги для Старкомышленского геронтологического центра, для детского дома поселок Горняк, для детского приюта города Копейска, также для общества глухонемых города Копейска. На сегодняшний день сумму благотворительной помощи, оказанную нашим клубом, можно оценить в 1 миллион рублей в год. Несколько слов хотелось бы сказать о системе водоподготовки воды в нашем бассейне. Стандартно помимо для очистки воды использования песочных фильтров и стандартного хлорирования воды. В нашем бассейне применяется ультрафиолетовая установка, которая позволяет уровень хлора держать на низком уровне. В результате чего мы не чувствуем резкого запаха хлора. И хлор, который содержится в воде, не оказывает такого негативного влияния на кожу и на слизистую оболочку глаз наших посетителей. И надо знать о том, что в нашем бассейне, в нашем коллективе работают высококвалифицированные специалисты, имеющие большой опыт работы именно водоподготовки и обеззараживания воды. Кроме того, надо понимать, что на предприятии принята программа производственного контроля, согласованная с органами Роспотребнадзора, на основании которой мы каждые 4 часа делаем анализы воды по основным химическим показателям. Это уровень хлора и уровень pH. И помимо этого ежемесячно, иногда и несколько раз в месяц делаем забор воды и относим эти анализы в органы Роспотребнадзора города Копейска, которые уже в своих лабораториях проверяют воду на, основные химические показатели, на микробиологию. И мы видим по протоколам, получаем оттуда о том, какого качества у нас вода.